Всем привет, кто по ту сторону экрана. Давно не было роликов, не выходили, но сегодня помчим. А куда поедем, увидите. Ну все, километраж по нулям, посмотрим, сколько в итоге выйдет к вечеру. Ага, вот, есть. Мы двинулись. Где-то, наверное, километров 20 придется проехать. Посмотрим, сколько выйдет в одну сторону. Надо расслабить портфель, что-то так лямки жмут, аж некомфортно. Надо сразу все наладить, чтобы не отвлекаться. Так, ну а поедем мы на Змейковские водопады в районе Мацесты. Туда устроим велотрип, по дороге будем покупать сосиски, сардельки пожарим, короче, на костре. Ну посмотрим, как получится. Ну а ждем мы сейчас Руслана, соответственно. Сейчас он подъедет, мы до Светланы, там еще одного паренечка Коляна забираем. Коляна, Колю, короче. И поедем дальше. Уже втроем, тройничок сегодня будет. Братан, красился, что ли? В смысле? Это ты красился, бля, я тебя жду. А, во. Персик. Family. Ну что, готов? Да. Да, правда, у тебя больше велик, чем мой. Мне тоже надо другой, братан. Там Коля у нас уже ждет, бля. С 8 утра? Ну ничего. Блин, ты майку одел, тебя не узнали, понял? Я думал, ты так круглый год, бля, ходишь. Без майки. Мальчик, отобрал? Перестала цеплять, блядь, за колесо. Так бесит аж. Ныряй, Руслан. Руслан, а чё мы на ярмарку будем заезжать? Ну да. Ну, надо тут повернуть. Вот они, эти фары, Коля. Да, Понял? да. Чисто октавия.
Ярмарка. Здесь речушка высохла, на водопадах нет. О, какой, да, деревянный. Опасность, опасность, danger. Danger. Волчья стая. Нет, собаки ливнули. Развалины, да? Зато земля золотая. Поехал. Ремонт дороги. Ремонт дороги. Мы проехали 19:46. Да. О, какая гора. 3, больше нет. Нормально. Обратно просто спустимся. О. Отвечаю, иди посмотри. Посмотри. Русу. Посмотри. Ой, запах такой, спалил походу, да? А что, больше их не будет? Тормоза дымятся. Чиба тормозил, понял? Аж задымились. Дымятся. Базару нет. Да, нормально вроде. Не, я тоже свои перегрел, потому что ручкой пристал утопать. Ну? Ага, поведет, не надо по воде. Поведенный, бывают моменты, не шляпают. Надеюсь, что от перегрева выровняется. Ай, блядь, для контента, ё-моё. Не успел камеру включить. Инвестиционный след, говорю. Прилег, блядь. Как жена моя, отвечаю. Один раз стоим на Александрии, я поворачиваюсь к ней, бля, она уже на полу лежит, понял? Пиздец, рулю, да? Ох, о! Да, смотри, сейчас ты еще. Клюнешь. Угол бодрый. Оп. Понял. В общем, день разочарований. Поехали мы на Змейковские водопады. На велосипедах на территорию проехать нельзя. Шашлык, костер разжечь нельзя. Короче, плати бабки и ничего нельзя делать на территории. А мы ехали, чтобы пожарить сосиски, сардельки, отдохнуть. Получается, все обломалось. Как-то так. Территория нацпарка. Пацаны где-то застряли. Должны приехать оттуда. Вы что там ручника врубили? А? Что там такое? Да Росика ждал. Спать лег. Его дождался, потом машину пропускали. Вот ты поехал? Да, я делюсь с вами своей жемчужиной. Сколько здесь было выпито всякого алкоголя. Тут очень уютно. Раньше. Да, и вот так много тут мест. Офигеть, никого нет в воскресенье.
Че, вода только у меня, короче, да? Это... Не, у меня 0,5 есть. Мне еще в Ты думал, ты один, что ли? Тут такой крутой у Вот, нас. сними, бля. О, падение, блин, Руссо. На ровном месте, бля. Руссо сложился. Короче, обломанные, но не сломлен. сломленные. Сейчас будем чилить вот на таком замечательном столе. У нас есть купаты, сосиски, шпажки, Главное, чтобы они ножи, не стукли. кинжалы. Главное, чтобы они не стукли, бля. В поисках дров. Коляныч, нету дров, да? Да нет, сейчас найдем, блин. Сейчас там веток куча, оно ж несет. Очень много веток несет. Посмотрим, что за речка. О, Мацеста вообще высохла. Такая. А тут, кстати, можно занырнуть довольно неплохо. Ну, почилить можно. Будешь? Сейчас нет. Сейчас нет? Как будто у нас бутылка 0,5 коньяка. Ну. Ты такой, сейчас нет, ну вот 0,5 коньяка махану. Нет, О, водичка хорошая. Можно будет и занырнуть, я думаю. Голову ему отбил нещадно. Че, бля, мозги, бля? Хворос, хуерос. А, ты, короче, зашел в другую дверь, да? Ну тогда попроще нам будет. Это видео, да? Видеосъемка. Да, брат. Я думал, ты фото делаешь. Блядь, это... Да, шарик. С фоторужьем. Ну. А, Руслан, ну чё, расскажи что-нибудь. Как твой день проходит? Упал, лопнули помидоры. Что теперь делать, я не знаю. Коляныч вот тоже. У нас, видишь, На отдыхе. да, такая компания образовалась. Тройничок. Такой своеобразный Есть у тройничок. нас, короче, паук, видишь? Это что, на заказ делали? Не, это с Дагестана там подарил родственник, подарил нож. Ничего себе. Руслан, что ты там пытаешься замутить? Мияги еще. Мияги. Вот тебе и Змейковские водопады, братан. Водопад. Так, ну все, наш пикничок подошел к концу. Мы едем в обратную сторону.
Ну давай, мы помчали, Колян. Давай. Все, класс. Трио распадается. Через это, через... Поехали так. Да там съеман чисто. Почему?